Еще на шаг ближе к Европе. Представители местных администраций из 30 европейских стран сегодня собрались в Харькове. Здесь впервые в Украине проходит конгресс местных и региональных властей Совета Европы. Инициатором масштабного мероприятия стала Юлия Светлична, харьковский губернатор. Она убедила евродепутатов в том, что регион безопасный, перспективный для инвестиций и ориентированный на демократические ценности. Сегодня представители мониторингового комитета обсуждали децентрализацию, перспективы гуманитарного, економічного співробітництва і соціальної програми. Сьогодні мали можливість поспілкуватися щодо демократичних принципів та дотримання демократії і свободи громадян на континенті, в європейських країнах. І я виступила з ініціативою до представників Конгресу щодо запровадження окремих семінарів для депутатського корпусу, для того, щоб підвищити відповідальність депутатів перед людьми. Конгресс поддерживает верховенство права и права человека. С помощью таких конгрессов, которые мы проводим каждые 5 лет, мы следим за ситуацией в местном самоуправлении разных стран.